А добираюсь я. Каждый день на любимую работу Василий добирается, проезжая 22 километра. Живет он в Шалдонештах, а работает на железной дороге в Рыбнице. Более 35 лет он отдал профессии железнодорожника. И свою специальность он выбрал не случайно. И продолжение династии привело меня на железную дорогу. И мечта детства. На данный момент это является смыслом моей жизни. Сегодня железнодорожная станция Рыбницы работает в обычном режиме, занимаясь грузоперевозками. Работает предварительная билетная касса, действует депо и другие железнодорожные службы. Работа идет планомерная, идет по ремонту пути, содержанию технического состояния. Ремонт тепловозов своевременно проводится у нас. Ну а так, коллектив наш 184 человека, все на рабочих местах, все обеспечены в данный момент работой, зарплатой, естественно. Работники станции Рыбница умело передают любовь к своей профессии в своих семьях. Именно поэтому в сравнительно небольшом коллективе работают представители 3 династий – семьи Погони, Крачковских и Горобенко. Виктория – железнодорожник в 4-м поколении. Уже 15 лет она работает на станции Рыбница и не жалеет о выбранной профессии. Я родилась в семье железнодорожников. У меня дед, прадед, бабушка, папа, мама. Все железнодорожники. С детства брали меня на железную дорогу. Можно сказать, я тут выросла. У меня все детство проходило на железной дороге. Я уже привыкла и к запаху, и к стуку колес. Специальностей в железнодорожном деле немало. Большинство из них крайне ответственны. И от их слаженной работы зависит безопасность движения по стальной магистрали. Дежурный по станции прежде всего должен быть ответственным и дисциплинированным человеком, так как работа у нас очень ответственная и требует большого умственного напряжения. Быть машинистом это не так легко, или не каждый может. Надо обладать определенные знания, определенные навыки. И, естественно, по ходу жизни, по ходу работы учить кого-то, свои знания передать каким-то молодым людям, чтобы это ремесло, как бы говорить, процветало, чтобы продолжалась работа. Сегодня дружный слаженный коллектив станции Рыбница не теряет оптимизма и веру в то, что профессия железнодорожника была и будет востребованной всегда. Ирина Шлаева, Олег Слободенюк, Лик ТВ.